На 114 маршруте мы стартовали 30 минут назад на Троищине, Сейчас мы находимся на Подоле. Автобус пошел дальше через Крещатик на железнодорожный вокзал. Еще раз хочу подчеркнуть, наша задача сделать транспортное сообщение комфортабельным, соответствующим ключевым современным требованиям. Для этого мы подключили специалистов с мирового банка, которые используют современную систему, используя их опыт, наработки, рекомендации. Мы сегодня открываем новые маршруты, где без еще раз хочу подчеркнуть, жители Троищины могут добраться до железнодорожного вокзала. Нашей ключевой задачей есть запрещение пустить проект, ключевой проект, который снимет вопрос транспортного, соединения, отрезанные троещины от всего города. Это э, достройка Подольского воскресенского моста и запуск, запуска метро. На это потребуется 2-3 года, но еще одна ключевая составляющая. Мне необходима помощь будет киевлян для того, чтобы э, податки, налоги киевлян оставались в городе Киеве. Мы сможем за деньги Киева достроить Подольского воскресенский мост, запустить метро. Э, в противном случае э, проблем, решить проблемы транспортной инфраструктуры я не вижу. В этом случае я буду бороться и с правительством отстаивать интересы. Налоги киевлян должны оставаться в Киеве. Надеюсь на поддержку киевлян.